Ассаламу алейкум. Сегодня жители селения Нижнее Казанище собрались высказать свое недовольство и довести до вас, уважаемый Сергей Алимович, по поводу ужасного состояния участка автодороги республиканского значения Буйнакск-Верхний Гунип до села Нижнее Казанище. Эта дорога обслуживает 3 населенных пункта селения Нижнее Казанище, Верхнее Казанище и Аркас, где проживает на сегодняшний день около 30 тысяч населения. Протяженность участка этой дороги составляет 1600 метров. Дорога была сдана в эксплуатацию в 2020 году. Подрядная организация ООО «Севкавдорстрой». Все были довольны, рады проделанной этой работой. Но, к сожалению, сегодня не прошло и 6 месяцев, дорожное полотно пришло в абсолютную негодность. На дороге появились ухабы, трещины, клейность. Дорога находится в аварийном состоянии. Да, были проведены определенные ремонтные работы. Но, увы, сегодня мы видим реальное положение этой дороги. Сегодня мы видим положение дел в Российской Федерации. Мы полностью поддерживаем курс, взятый администрацией Российской Федерации по спецоперации на Украине, по освобождению ДНР и ЛНР от нацистов. Сегодня более 300 человек из нашего села активно принимают участие в спецоперации на Украине. К сожалению, 11 из них погибли, освобождая Донбасс от нацистов. 8 из них награждены орденом мужества посмертно. Они отдали жизнь за нас с вами, за республику, за Россию. Кроме того, я сам являюсь депутатом селения Нижнее Казанище, в отставке подполковник полиции. У меня сын тоже принимал активное участие в освобождении ДНР и ЛНР, награжден орденом за отвагу. Но, однако, сегодня и живут в республике люди, которые ведут себя неподобающе. Одним из них являются руководители подрядной организации ООО «Севкавдорстрой». Руководители подрядной организации недобросовестно отнеслись к своим должностным обязанностям. Уважаемый Сергей Алимович, просим вас, вашего содействия, скорейшего решения наболевшего для сельчан вопроса по приведению дорожного полотна этой дороги в нормальное состояние.